Вот Андрей Анатольевич тут пытается ловить, ну ловит. Полный бурундук на. Да, это мы стоим тут на втором вытеке, которого нет нихуя. Мы приехали, вода слишком высокая. Вот у него уже там опять кто-то сбежал. Мне надоело. Там Олега, Миха, Виталик. Это вот как цитмень. На каждом Такой. забросе. Андрей. На каждом забросе 2-3 поклевки. Как рыбалка. До тошноты первый же день. Вон рундук, крышку вылетает. Подними крышку, давай покажем наших пиздриков. А он не хочет, у него сейчас поклевка будет. Ну, короче, вот так. Ну, пол рундука. За 40 минут. Ну, за 40 минут. Стараемся.